Привет всем! Сегодня опять мы на фестивале. Приехал с другом. Вот мотофестиваль называется REPIN FEST. Все посвящено фестиваль его картинам. Вроде предвидится поездка в музей. Будем смотреть, что там в музее, какие картины. Погодка, конечно, такая не очень. Ну, дождя нет. Нормально. Что будет на фестивале, будем снимать, показывать вам. Вот здесь такая речка. Северский Донец. Вот Витаха. Привет. Это здесь вот катамараны на прокат. Люди рыбачат. Мы удочки не брали. Мост. В принципе, красивое место. На той стороне пляжик тоже есть. Здесь за камышом есть тоже пляж. И вот такое вот небо. Вот такой вот следующий пляжик. Здесь базы отдыха есть. Ну, сейчас вот небо тучное, на пляжу никого нету. Так вообще красиво сделано. Здесь вот такие вот сделан пирс. На той стороне тоже есть пляжики. Посреди речки островки. Красиво. Невидимых слов заставляет задуматься о нас, заставляет задуматься вновь, что прибудет мировая любовь.
по-другому хочет пизди. Задолбало все вокруг. Какой-то нахуй замкнутый круг. Ой, ой. Отсутствие невидимых фраз заставляет задуматься вновь. Заставляет задуматься о нас, что прибудет мировая любовь. Абстракция, абстракция,